Записываю, Олег. Ага. Прокомментируй, куда мы едем. Едем мы не знаю куда. И не знаю зачем. Проехали за Рыбкино. Хотим посмотреть новые места выше по течению. Не знаю, правда, куда эта дорога ведет. Давай едь вон за тем. Снимай, знаешь для чего? Для того, чтобы назад можно вернуться. Чтобы не заблудиться. Да. Вот видел, тут машины везде стоят. С московскими номерами. Мордовской деревни. Сейчас вот здесь где-нибудь налево свернем и в Мокшу. Что, за грибами поехали? Да вот, раньше было, люди там на коллективную рыбалку выезжали, коллективно за грибами выезжали, автобус от организации дают. Ну? И один, говорит, водитель это, все подшучивал там над всеми. Я ведь, говорит, ждать не буду никого, вот кто только заблудитесь, говорит. Ну, дальше что? Уеду, говорит, как хотите, так и добирайтесь. И, говорит, все пришли, а водитель нет. Не надо снимать. Рассказывай. Все пришли, а водителя нету, говорит. Ждут, час-два нету. Через неделю, что ли, говорит, через 2, что ли, дня, говорит, или через 3 дня где-то вышел, хрен знает, за несколько десятков километров. Может, вот здесь надо было проехать? Ну ты историю-то расскажи. Все? Все? Сам несколько. Смешно. Вот, нашли Мокшу. Подъехали к какому-то обрыву офигенному. Надо высокого. Что за враг тут такой? Вот я тебе ведь правильно говорил, балбес. Чего? Ну и где бы мы там ловили, там кусты одни. Пешком бы ушли бы сюда и пришли бы. Там смотри, с того берега. Вот здесь вот и начнем ловить, смотри вон. Можно здесь зайти, здесь кустов он меньше. А вон какие-то отдыхающие. Он еще и отдыхающий. А ты говорил, тут цивилизации нет. Температура воздуха какая, Олег? Минус 0 градусов. В сапогах не жарковато будет? Нет. Самый раз. Носки шерстяные не одел? Я с собой взял. Сейчас он туда пойдем. Если, конечно, пролезем. Ну теперь без носок. Так я и так без носок. Я же всегда босиком ловлю. Я снимаю, как ты упадешь, давай. Че, уже? Да давай слази. У тебя ноги до самых ушей сотрутся. Слази, давай, слази. Залезем. Главное дело там проход в кустах найти. Пришли. Ты будешь переходить, Олег? А что же? Я вот думаю, сейчас тут запросто перейду. Тут мель. С того берега вон свободно можно кидать. Да и с этого лазить плохо. Жерешок маленький. Олег там тоже что-то поймал. Окуня, что ли? Потом узнаю. О, сам отцепился. Чего? Бросить тебя? Кинься вниз, назад, Олег. Не мучайся. Вот, блин. Вот из-за него я сломал свой спиннинг. Отломился сантиметр где-то. Мой спиннинг.
Я его покупал почти за 10 тысяч, ты знаешь это? Дерьмо за 10 купил. Ну не за 10, за 8 покупаешь. Ну ничего, я его починю. Чё ты снимаешь меня? Я тут занимаюсь непонятно чем. Да. Ты вот снимаешь сейчас, как я буду рыбу ловить. Ну так лови. Че идешь? Крути давай. Все? Наловился? Сам мужик на острове ходит, он похож, что поймал. Ну да, я тебе говорю. Ну вон на острове, не на острове, а на этом. Ну где трава, ты не видишь что? А, здесь это рыба какая-то. Тут я не понимаю, даже не старайся. Ты что еще-то? Олег, прокомментируй наш улов. Ты погромче, не слышно ничего. Из дома. Нормального человека. А я вечером какой прихожу. Прокомментируй улов, Олег. Улов его. Ну ты что-нибудь поподробнее, развернутый ответ, да. Мне стыдно. Все? Все. Бля, чуть твой спиннинг не сломал. Чуть не наступил на него. Мой сломай спиннинги. Сам без снастей остался. Вон мужик-то ходит, он поймал головля и ни одного. Не хочешь его подождать? Посмотрели бы. Че, не хочешь позориться? Нет. Че, поймал? Выкинь ты свою эту, блядь. Куда? Около твоего дома? Камеру.